Друзі усім привет! Ну что ж, завтра о 22.00 будет матч в англійській Премьер-лизе. Матч другого тура Ньюкасл Юнайтед у себя вдома на стадионе Сейн джеймс парк Команда будет принимать Ливерпуль, Арнеслота. И сегодня я хочу поговорить и про Ньюкасл Юнайтед, Эдди Хау, про Ливерпуль, Слота. а давайте про все мы с вами, друзья, будем говорить по порядку. Подивимося с вами ймоверность на перемогу. 47% вважают, что переможет чинный чемпион Англии, Ливерпуль. 24% вважают матч в ничью. 4% да, что матч завершился в ничью. То 29% вважают, что переможет Ньюкасл Юнайтед берем останется 5 матчей, то Ливерпуль есть перевага, 3 перемоги мая Ливерпуль Слота, 1 перемога у Ньюкасла и одна была ничья. Между командами 27 серпня 2023 года на стадионе Сэм Джеймс Парк Ливерпуль промогает Ньюкасл за рахунок команды На гол Энтони Горда на 25-й хвилине ответил своим дублем Дарвин Нуньяс. Дарвин оформил дубль. Два на раз двух вид Дарвина. И Ливерпуль Ливерпуле заработал зарабил тут и наимоверный какой-то камбэк. Вот, речи, друзья, ровно два тому назад э, как раз уже прошло с того наимоверного камбэка. 1 сечня на Энфилде Ливерпуль промагает Ньюкасл по делу 4-2. А, э, Дубль Махамеда Салаха, Кертис Джонс, Коди Гакпа забивали за Ливерпуль, за Ньюкасл забивал Александр Исак Таботман забивали за Ньюкасл Юнайтед. Поти команды расписали перестрелку 3-3 в минулом сезоне. 4 грудня 24-го року 3-3 на Сейм Джейнс Парк. Александр Исак. Снова Александр Исак. Забивая за Ньюкасл, это не Гордон Тавабиан Шер. Забивали за педопечных Эдди Хау, за педопечных Арни Слота, дублом значился египетский король Мохаммед Салах и Кертис Джанс записал в свой пассив гол. На этом Ливерпуль по делу 26 лютого перемогает 2-0 25-го рока. Абсолютно заслуженная победа. Доминик и Алекс Макалистер пронесли Ливерпулю перемогу. Ну и последний матч. 16 это Байразня. 2025 й Команды застречаются. Не де там не быть. А у самом финале Кубка Лиги. И Ньюкасл перемогает с рухом команды Даван Федерико Кьеза. Забил за Ливерпуль на 94-й хвылыне. А то и Александр Исак забивали. И, кстати, Александр Исак забил промежный мяч за Ньюкасл Юнайтед. И, как видим, Александр Исак очень богато забивал. Забивает до ворот Ливерпуля. И спруда Александра Исака. Хочу поговорить... Хочу поговорить про Александра Исака. За Ньюкасл как раз-то неоднократно Ливерпуль забивал в английской премьер-лиге. Александр Исак дуже хочет перейти как раз-то в сам Ливерпуль, Арнес Лота. Александр Исак сейчас зараз недоступный для Ньюкасла. Александр просто не хочет играть за Ньюкасл. просто не хочет. Александр Исак. Александр Исак не хочет больше играть за Ньюкасл Юнайтед. Александр Исак хочет только перейти в Ливерпуль. До педопечных Арнеслота. Хочет перейти Александр Исак. Пока что Ньюкасл никак не открывает двери. Но Ливерпуль тиснет. И Ливерпуль хочет подписать шведского нападающего Ньюкасла Александра Исака. Завтра Александра Исака не будет. Вот. И с великой долей верности Александр Исак Ньюкасл покинет. Потому ну, что пока что Александр не хочет играть за Ньюкасл. Вот его, соответственно, отстранили, насколько я понимаю, тренировок с командой. Вот, поэтому а, как-то так. Как-то так у Ливерпуля Конор Брэдли, Байче... Байчетич, Жереми Фринпонг завтра не допоможет педопечным Арнослота. В первом туре Ливерпуль добыл в ПМ перемогу 4-2 над хотя педопечный Арнеслота Лота перемогал со счетом 2-0, втратили перевагу, но на характере вырвали победу знаете, так, знаете, такие чемпионские голы. <laughs> Ливерпуль прям забил. На последних минутах команда Арна добывает важнейшую победу. Ньюкасл сыграл со Станвилой Уная Эмери в боевую ничью. 0-0 на стадионе Вилла Парк. Ньюкасл выглядел симпатичнее. У Ньюкасла было больше моментов. Ньюкасл, на мою думку, команда награла на победу. Но команда расписала ничью. Ливерпуль, мы знаем, от Троти Ливерпуль, Арнес Лота. Через еще команда в Загали прошла. Чинный чемпион Англии. Команда выиграла чемпионство. 20-й титул Премьер-лиги для Ливерпуля. Красные сравнялись с Манчестер Юнайтед по трофеям. Теперь 20-20 по трофеям у Ливерпуля и у Манчестер Юнайтед. И, Ливерпулярная слота на куражи, на характере иде захищатый титул. Ливерпуль идет за 21-м титулом Премьер-лиги. А, Ливерпуль э, втраты э, Луиса Диаса, Дарвина, Нуниса продали, Келлахера продали э, в Брэндфорд. А, такой же команду покинули. Э, молодой там паренек такой же покинул э, Ливерпуль. Да, я Ток покинул а, Ливерпуль. Э, ведь по Ну да, е, е соответственно, душба от футболистов команду покинула, там да, Келлахер, Дарвин, Луис Диас, да, команду покинули, Войс ну и зачем еще Диогу Жота, да, трагедия, да, трагедия, которая была с 3 числа, да, 3 липня, трагедия, вот. Тому звичайно, что да, Ливерпуль втратив Диогу Жоту. вот, на превеликий жаль, на превеликий жаль, друзья. Ливерпуль, Ливерпуль хочет это сделать, Ливерпуль хочет за Диогу Жоту выиграть Премьер-лигу, и звичайно, что Ливерпуле будет дуже важко, зачайно, будет дуже важко, Арсенал, Сити. Тоттенхэм, Ньюкасл, Манчестер, Юнайтед. то-то, друзья, все команды очень сильные, а у Ливерпуля есть свои планы на данный счет. Ньюкасл на сейм Джеймс Парк выступает восхитительно. Восхитительно играет Ньюкасл в родных стенах. Э -э -э Публика Ньюкасл очень здорово поддерживает на сейм Джеймс Парк. І я вам, друзі, хочу сказати, що матчі на Сейм Джеймс Парк вони дуже важкі для будь-якого суперника. Ліверпуль фаворит. Ліверпуль фаворит в завтрашньому поєдинку. Я, друзі, так вважаю. Ал Ньюкасл грає у себе вдома. Підопечний Еді Хау приймає Ліверпуль в родных стінах Я очікую. Неимоверного футбола. Атака на атаку. У Ливерпуля будут моменты на гол. У Ньюкасла будут моменты на гол. Перша моя думка, это однозначно, оба две команды забьют. Друзья, однозначно. Голами команды обменяются. Это однозначно. Друзья. Я сто процентов. Со стопроцентной вероятностью, друзья, в этом уверен, что оба две команды забьют. Друга моя думка, кому друзі віддаю перевагу я. Ньюкасл, і Нью Ді Хау чи Ліверпулі Арне слота. Друзі. я віддаю перевагу Ліверпулю Арне слота. Да, друзі. віддаю перевагу підопечним Арне слота. Я думаю, що Ліверпуль. Як мінімум, Ньюкасл Юнайтеду завтра не програє. Думаю, що мені серце підказує, що Ліверпуль з якимось мінімальним рахунком. 1-2. Як дурик тому назад, да? 1-2. Думаю, що мінімальна перемога буде за Ліверпулем. 3 очка команда візьме в пасів. Ну, чомусь мені, друзі, так серце підказує. Ну, чомусь мені, друзі, прям серце так підказує, що обидві команди заб'ють, Ліверпуль, як мінімум, не програє. І чомусь мені серце підказує, що 1-2 Ліверпуль зуміє обіграти Ньюкасл. З рахунком 1-2, ось чомусь, друзі, мені прям серце. І да, думаю, що Ліверпуль завтра не програє. Думаю, що мінімальна перемога будет за Ліверпулем. Ньюкасл та Ліверпуль бажає добра. Дві прекрасные команды. Ньюкасл Юнайтед прекрасная команда, Ливерпуль прекрасная команда. Это мы только добра, друзья, обожаю. Ньюкасл, Ливерпуль, только добра. Только добра. Вам, друзья, вечерю сердце бы хотел бы побожать. Все наикращего. Добра вам. Бережите себя. Усім до побачення. Усім до новых встреч. Пока.